Здорово. Сегодня я пришла только что со школы. У нас растаял снежок почти. У нас тут все, короче, очень фигово. Но я бы сегодня вам хотела рассказать, что это очень-очень неважное. Ну, как бы так сказать, сегодня мы с вами поговорим о хейтерах. Дорогие наши, любимые, всеми ненавистные, тупые, наглые хейтеры. Вы всегда обзываете всех. Я, конечно, бывает, пишу тоже плохие комментарии, но это профессиональная критика, которой я пытаюсь заняться. И, может быть, исправить какие-то ошибки в людях. А точнее, в их них видео, фотографиях, рисунках, в чем угодно. Я просто говорю свое мнение. Если они не хотят этого слышать, они же сами просят критику, многие такие есть, то, пожалуйста, молчу и все. Но, блин, зачем? Вот лазила я себе в группе ВКонтакте спокойно. Смотрю, нормальная картина, нарисовала девушка. Ну, девочка, Время приключений. Все знают этот мультик. Нарисовала она, по-моему, уже забыла, короче, нарисовала картину. Ну, нормально, ничего так. Ну, конечно, есть какие-то помарочки, ошибки, но ничего страшного. И тут пишет какая-то девушка. Ужасно, старайся. Ну, зачем писать человеку ужасно? Может быть, ей будет обидно. Я, к примеру, тоже ужасно рисую. Видите, у меня даже нацию плохо получился. Печалька. Мику тоже так себе и эта картина не ахти. А тем более уж это. Мне такое чувство, вот какие-то два клубка у меня тут. Я не знаю, как это исправить, поэтому я просто оставила все как есть. И, конечно же, мне нужно немного поучиться писать на японском. Бога какая. Ну, смейтесь, дорогие хейтеры, смейтесь, давайте. Да, да, и еще раз да, я не умею нормально рисовать людей. Они у меня как-то странно, неестественно получают Мультяшки еще более-менее или какие-нибудь милашки. Фитерочек. Для любителей поняш. Время приключений и троллфейс. Тролль листья и, и фит-парнишка. Она набирает его шапочку. Ну, как бы это я делаю? тут, Немного слендера. Джеффа. Обожаю Джеффа. Куша Саки Онну. Э -э, дайте вспомните имя. Кровавой кровавая мэри. Я не знаю, как выглядит кровавая Мэри, поэтому я нарисовала ее взрослой. Вот такой. Чуть наркомания. Бугдошеньки. И Маршал Лали. И для тех, кто любит хвост. Маленькая Эльза. Не. Я уже на 122 серии. Если вы досмотрели это аниме, то радуйтесь, 5 апреля выйдет второй сезон. У -у -у. И еще из серии Ова. Это дополнительные серии к аниме. Это я вам показываю еще более-менее нормальные рисунки. У меня есть похуже. В общем, ничего хорошего в хейтерах я не вижу. Они только и умеют делать, что обсирать. И я считаю, что нужно их истребить. А еще, полу... а еще получила медаль в четвертом классе как самая добрая в классе. Как самая добрая? Да, добрая, конечно. Да, я очень добрая. Учимо котик, учиму халющий, учитель, пути Не кусай меня. Отпусти, отпусти. Ау, ау-ау. Не кусай. не кусай. А не кусай. Не надо, не надо. Сидюсь мне не на его лодочку. Ой, глазик. давай почему глазик? Все, может, почему? Мой зайка. Ой, какой он милый. Кс-кс-кс. кс Какой он зайка. В общем, дорогие хейтеры, что я хочу вам сказать. Подождите, кот. Так, что я хочу вам сказать. Отвыкнись от этой дурацкой привычки быть хейтерами и всех обзывать и обсирать. Сколько можно? Это, думаю, как наркотики уже на вас действуют. В общем, с вами была Адрина Чоколайт, как вы уже знаете. Ставьте лайки, если вам понравилось, конечно же. Моя котечка, очень моя Подписывайтесь на мой канал, если вам что-то интересно. И всем печенек.